Всем привет, ребята! Вы на моем канале. С вами Милана и Мальвина. Сегодня мы с вами будем готовить голубцы с капустой. Начинаем! Сначала режем картофель. Только по квадратному. Да, квадратненькие. Я сейчас подумаю, что будем готовить. Обиделся. Режем их на маленькие квадратики. Вот примерно вот такого вот размера. Не надо особенно